Как правильно провести исследование легких аппаратом Хиго? Теперь вы почувствуете себя немного доктором, но вам даже не придется держать наушники в ушах. Сделать обследование очень легко и приятно. Прикрепите модуль стетоскопа. Легкие исследуют в 12 точках. 6 на груди, спереди и 6 на спине. Во время исследования легких пациент должен глубоко дышать через рот. Обязательно располагайте стетоскоп ниже ключиц и избегайте размещения его на лопатках. Вот кончик лопатки. Поместите стетоскоп прямо под ним. Важно, чтобы самые низкие точки ассультации находились внутри ребер и немного снаружи. Пожалуйста, посмотрите, это правильный момент. Вот как выглядит правильно проведенное обследование с помощью стетоскопа. Помните об этих нескольких моментах, чтобы правильно выполнить обследование легких. Выполняйте обследование легких в тихой обстановке. Поместите стетоскоп в правильное место. Не забудьте попросить пациента глубоко дышать. Если вы беспокоитесь, что не сможете одновременно держать ребенка и смотреть на правильные точки соприкосновения, вы можете наклеить на кожу ребенка цветные наклейки в нужных точках. Теперь вы можете легко увидеть, куда положить стетоскоп. И не забыть повеселиться. Будьте осторожны и не помещайте стетоскоп ниже последнего ребра. Тогда стетоскоп будет слышать кишечник, а не звуки легких. Теперь вы знаете, насколько просто провести обследование легких. Спасибо! Обязательно ознакомьтесь с другими нашими руководствами по исследованию. До скорой встречи!